Хочу поделиться благодарностью по поводу совместной работы с компанией «Керамика Декор», которая сотворила нам вот этот камин. Мы изначально хотели камин из изразцов, но нашли для себя именно вот такой камин и вот такие изразцы ручной работы, которые имеют вот такую вот обтекаемую, теплую форму. И обратились в компанию «Керамика Декор». Они были столь любезны, что приехали к нам, все замерили. Мы заключили договор. Через какое-то время они привезли нам готовые образцы, уже вылитые непосредственно под эту форму камина, которая у нас была. Мы эти образцы одобрили, нам они понравились. Понравился цвет, понравилась вот эта вот такая блестящая, залитая поверхность, которую очень приятно трогать на ощупь и которая вызывает удовольствие ее смотреть, когда сидишь и горит камин. Нам очень понравилось работать с этой компанией. Вот в чем именно, что любой этап работы они любезно нас выслушивали, все наши замечания, наши хотелки, так называемые, где мы хотели что-то поменять, где мы цвет несколько раз рассматривали, они подобрали. Хочу обратить внимание вот на этот рисунок. Это тоже ручная роспись. Мы очень хотели ирисы изготовить и меняли несколько раз. Да, безусловно, были какие-то моменты, когда мы не могли подобрать, выбрать тот рисунок, который мы хотели. Вернее, мы его подготовили, а они его несколько раз зарисовывали, и мы их просили где-то что-то поделать. Они терпеливо выполняли всю эту работу, терпеливо под нас подстраивались. И в связи с этим вот получилось вот такое произведение, которое, безусловно, всем нравится, домочадцам, всем нашим гостям очень нравится. Все любят возле камина сидеть, греться и наблюдать. И когда горит огонь, и вот эти вот изразцы, они, безусловно, создают уют, и, я думаю, комфорт. И мне кажется, даже это в какой-то мере такой достаточно богатый вид у этого камина. Поэтому я благодарна компании за то, что они выдержали все наши капризы. И наши капризы удовлетворяли совершенно спокойно. Мы нашли с ними общий язык. Поэтому, если кто-то еще не определился со своими каминами, я просто предлагаю вам обратиться в эту компанию. Я думаю, что они найдут для вас любой вариант по изготовлению образцов именно для ваших желаний. И вы останетесь довольны их работой. Рекомендую эту компанию, потому что мне очень понравилось с ними работать.